누구든지 다윗 편에 서든지 사울 편에 서든지 둘 중에 하나 선택을 해야 됩니다. Любой человек должен выбрать один из двух. Либо ты стоишь на пути Давида, либо ты стоишь на пути Саула. 모세 편에 서든지 아니면 아론 편에 서든지 둘 중에 한 군데는 일단 줄을 서야 돼요. Должен стоять на пути либо Моисея, либо Аарона. 바울 편에 서든지 아니면은 바리새인 편에 서든지 그것도 선택을 해야 됩니다. И также нужно будет выбрать, ты стоишь по пути Павла или фарисея. 여러분 다음 주까지 아마 이 단어를 좀 생각을 좀 하시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы до следующей недели вы подумали об этом слове. 이 solitary라고 하는 단어가 있고요. lone이라고 하는 단어가 있어요. Есть такое слово, как solitary или lonely. 이 solitary라고 하는 단어는 나 혼자 있다는 뜻이에요. Solitary это означает то, что я один. 요거는 외롭다, 쓸쓸하다 이런 뜻이에요. А lonely означает, когда я одинокий. 예수님이 한적한 곳에 가셔서 기도를 하셨는데 영어로는 요 두 가지를 썼어요. Когда Иисус одиноко, получается, один ходил, молился, использовали вот эти слова. 저번 WRC 때 유 목사님이 메시지할 때 절망을 해라 이런 메시지 기억이 나시죠? Вы же помните, на ремнант-конференции пастор Рю сказал, то, что нужно в каком-то мере отчаиваться. 그게 굉장히 아주 의미가 있는 말씀이에요. Это в каком-то мере это очень смысленное такое слово. 절망한다 이 말은 내가 절망할 수밖에 없기 때문에 절망하는 거죠. Разочаровываешься. Почему? Потому что у тебя необходимость такая, чтобы разочаровываться. 근데 세상에서는 반대로 가르칩니다. Но в этом мире говорят по-другому, наоборот. 아무리 절망할 만한 상황이라고 하더라도 절대 절망하지 마라. Если даже придет такое разочарование, ты не разочаровывайся, говорят. 그거하고 이제 같은 그 비슷한 맥락에서 이거를 좀 여러분들 좀 보셔야 돼요. Вы должны это смотреть с такой точки зрения. 우리는 더불어서 이제 살아가잖아요. 사람들과 함께 더불어 살아가잖아요. Мы со всеми же вместе же проживаем в эту жизнь. 근데 우리에게는 영적 독립이 있어야 돼요. Но у нас должна быть также духовная, знаете, быть уметь быть одинокими и духовно. 우리는 뭐 이런저런 뭐 재밌고 즐겁고 뭐 그다음에 막 왁자지껄 떠들고 막 이렇게 사람들하고 함께 이렇게 막 어울리면서 살아가잖아요. Мы же вот так радостно, весело, со всеми людьми вместе, мы же все это празднуем и делаем все. 근데 나는 언제든지 철저히 혼자라는 것도 알아야 됩니다. Но вы должны также понимать то, что я также один и нахожусь. 그래서 내 주변에 사람들이 많이 있고 막 웃고 떠들고 재밌는 것 같은데 참 외롭다. 이게 느껴져야 돼요. И вроде бы кажется, вокруг меня очень много таких людей, и там они радостные, и они радуются, и все. Но вы должны понимать то, что я один, одинокий. 예수님 주변에는 언제든지 사람들이 많이 모였어요. Возле Иисуса постоянно были толпа 그리고 народу. 대다수의 사람들은 예수님을 찬양하고 높이고 막 환호하고 막 난리를 폈어요. И в основном все люди, получается, возвышали Иисуса, все радовались, все восхваляли Иисуса. 근데 예수님은 머리 둘 곳이 없다. 베개 할 데가 없다. 그렇게 얘기했어요. Но Иисус так сказал, что нету такого места, где бы я мог бы просто лечь. 어쩌면 우리가 세계복음을 하면서 예수님처럼 나는 혼자다 이게 느껴질 때가 있을 거예요. Иногда, делая евангелизацию всего мира, как Иисус, вы можете, наверное, почувствовать то, что я один, 그리고 одинокий. 참 외롭다 이거를 느낄 거예요. И можете почувствовать то, что я чувствую себя одиноким. 저는 전혀 외롭지 않습니다. Я не чувствую себя одиноким. 나는 랩런트들하고 노는 거 너무 재밌어요. Мне очень интересно с ремнантами вместе 나 우리 общаться. 성도들하고 카페 가는 거 너무 좋아요. Вместе с прихожанами идти в кафе мне очень весело. 나는 내가 좋아하는 골프도 치고 테니스도 치고 오늘 아침에 테니스 치고 맞바로 골프 연습장 가서 골프 치고 맞바로 산에 갔어요. И сегодня же тоже я в теннис поиграл, также в гольф поиграл, потом я вот пошел, потом на гору поднялся. 외롭지 않습니다. 재밌어요. Я не чувствовал себя одиноким, наоборот, 그런데 интересно. 굉장히 외로워요. Но в то же время и также одиноким чувствую. 제 주변에는 사람들이 늘 있습니다. Постоянно вокруг меня есть люди, 그런데 저는 혼자예요. но я все равно один. 그게 solitary고 lone이라고 하는 단어예요. Это есть то слово solitary, lonely. 이거를 영적으로 여러분들 그렇게 하셔야 돼. Вы должны духовно так делать. 이게 나한테 가장 중요한 장소가 돼야 돼요. И это должно быть очень важным моим местом. 가장 중요한 시간이 돼야 됩니다. Очень важное временем должно 여러분 быть для вас. 그래서 이게 나의 한적한 장소, 한적한 곳이라는 뜻이거든요. 한국말로는 한적한 곳. Это также означает, получается, такое очень уютное место.
저는 오늘도 한적한 곳에 혼자 갔어요. И я сегодня также один пошел в уютное место свое. 그냥 보면은 혼자기 때문에 외롭게 간 것 같죠. Вроде бы кажется, так как я один пошел, кажется, как будто одиноким я был. 근데 이게 함께 가는 비밀이에요. Но это есть тайна, что пребывать вместе. 외롭기 때문에 여기에 참 행복이 있다는 거를 이걸 좀 알아야 돼요. Так как я одинокий, поэтому в этом есть истинное счастье. Вы должны это понимать. 계속 산에 올라가는데 올라가면서 내려오면서 턱걸이를 했더니 오늘 턱걸이 기록 세웠어요. Сегодня также поднимаясь и также спускаясь с горы, я также делал поседания, поджимания, и я даже лучше стал. 턱걸이 기록 세우는 건 덤으로 그냥 오는 거야. 뭐 오메가면 그냥 한 번씩 매달리는데 뭐 그 뭐. Подниматься, получается, по этим трубам, так скажем. 근데 제일 중요한 사실 기도 24가 되면은 어떤 일이 생기느냐? Но самый важный факт, если будет получаться молитва 24, что будет происходить? 기도 24는요. 반드시 예수님처럼 나의 한적한 곳을 찾아야 돼요. Если вот в молитве 24, как Иисус, вы должны найти уютное свое место. 워낙 사탄의 망대가 견고하기 때문에 우리는 한적한 곳을 찾아야 됩니다. Так как очень сильная получается башня сатаны, поэтому мы должны находить свое 나 уютное место, 자신이 комфортное. 워낙 연약하고 무능하기 때문에 한적한 곳을 찾아가야 돼. Так как я лично очень такой бессильный человек, поэтому я должен найти такое место себе уютное. 세계복음화가 너무 귀중하기 때문에 우리는 한적한 곳에 가야 돼. Так как евангелизация всего мира, она очень важна, поэтому мы должны найти такое уютное место себе. 내 노력이나 능력이나 방법으로는 절대 안 되기 때문에 기도 24 속으로 들어가야 돼요. Так как не получается моими силами, моими способностями, поэтому нужно войти в молитву 저는 여기에 24. 완전 담났습니다. Я совершенно сделал ответ в 저는 этом. 완전 최적화됐어요 이제는요. Я совершенно обновился. 그러니까 제가 최적화한 걸 아시니까 근데 발가락 난 이거 그 의사가 하루 입원해서 전신 마취해갖고 수술하라 그랬거든요. И даже, знаете, даже мне один врач сказал, то, что мне нужно делать операцию и просто сидеть и не двигаться. 근데 하루 이틀 만에 싹 다 나버렸어요. Но, знаете, через 2 дня все сразу вылечилось. всё. 왜냐면 저는 솔리터리 플레이스로 가야 돼. Почему? Потому что мне нужно идти в это 근데 solitary 발 이거 place. 수술하고 하면은 한 달 갈 거 아니에요. 그럼 그동안 내가 답답해 죽을 것 같아. И если так я не буду делать, тогда представьте, сколько мне нужно в больнице просто сидеть. 그냥 보호자의 능력이 임한 것 같다는 느낌이 딱 들더라고요. И я сразу почувствовала то, что вот сила престола явилась ко мне. 여러분 요렇게 되면은요. 요게 이 기도 24 되는 이게요. 7망대 응답이에요. Если так будет, тогда молитва 24 это есть 7 башен. 여기에서 이 보호자의 은혜를 이제 받게 된단 말이죠. И вы здесь будете получать также благодать от престола. 이렇게 될 때 언약의 여정의 길을 가는 거예요. И тогда вы будете идти по путешествию завета. 여러분 이렇게 되면은요. 이정표의 응답을 받게 됩니다. И так вы будете получать ответы, получается, указателей. 이게 24, 25 영원이에요. Это есть 24, 25 вечность. 이 비밀을 누리지 않으면요 세계복음화 어림도 없습니다. Если эту тайной не наслаждаться, тогда евангелизация всего мира не получится. 이거를 조금만 누릴 수 있다면은 아무것도 문제되지 않아요. Если немножко даже сможешь просто наслаждаться этим, тогда ничто для тебя не будет, ничто проблемой. 돈 없어도 괜찮습니다. 진짜로 괜찮아요. Если даже денег нет, действительно ничего страшного. 능력 없어도 전혀 상관이 없어요. Если способностей нет, ничего страшного. 내 건강도 안 좋고 현실이 어렵다. 괜찮습니다. У меня со здоровьем плохо, и реальность у меня плохая. Ничего страшного. 내가 이 엄청난 보호자의 축복을 누리는 이거에 특화돼 있으면 돼요. Достаточно, чтобы это было специализировано именно в ответе престола. 그러면은 어떤 일이 생기느냐? Тогда какие дела будут 요게 происходить? 안 되는 사람은요 무조건 사울을 쫓아갑니다. У тех, которые не получается это, непременно они будут просто следовать за Саулом. 다윗은 하나님이 마음에 들어한 사람이에요. Давид был таким человеком, который был по сердцу Богу. 근데 사울이 다윗을 죽이려고 해요 지금요. Но Саул хотел убить Давида. 근데 게임이 안 돼. Но тут игра покончена. 사울은 밤낮 24 생각하는 게 저 다윗 저거 죽여야 되겠다 그 생각을 했어요. Саул 24 часа постоянно думал, чтобы как убить Давида.
여러분 우리가 2년 전에 겪은 거 너무 똑같잖아. Это очень похоже тому, то, что было у нас 2 года тому назад, не так? 근데 사울은 나중에 악령 들리잖아. Но потом можно увидеть, что Саул, он потом был бесноватым. 다윗은 자기를 죽이려고 맨날 24 하고 있는 사울 왕을 눈앞에서 죽일 수 있는 찬스가 몇 번 있었어. И у Давида было несколько раз шансов убить даже Саула, несмотря на то, что он хотел его 24 часа убить. 근데 살려줍니다. Но он его оставляет 뭐 живых. 내가 보좌하고 통하고 있는데 뭐. Потому что я имею отношение с престолом. 그래서 저도 살려줄 겁니다. И поэтому и я тоже буду 앞으로 оставлять живых. 성경 말씀이 어떻게 성취되는지 여러분들 보실 거예요. Вы посмотрите, как будет Слово Божье свершаться, которое говорится в Библии. 사무엘이 기도 쉬는 죄를 범치 않겠다 그랬더니 사무엘의 말이 하나도 땅에 떨어지지 않았다 그랬어요. Самуил сказал то, что не молиться — это есть грех, и его же слова не упали на землю. 저는 하루 온종일 777만 듣습니다. Я постоянно слушаю молитву 777. 그리고 본부 메시지 들어요. И также слушаю послание, которое кафедральное. 계속 듣는데 와 이게 들을수록 이게 어마어마한 거예요 이게요. Постоянно слушая и ощущаю и понимаю, что это удивительное 오늘도 слово. 산에 올라가면서 5번 들었어요. И сегодня тоже, поднимаясь на гору, 5 раз прослушивал. 내려오면서 5번 들었어요. И также спускаясь 5 раз прослушал. 근데 하나하나가 굉장히 놀라운 거예요. Но каждое слово удивительное было. 그러면서 이 산소를 내가 깊이 들이마시는 이제 긴 호흡을 이제 한단 말이에요. Я вот делаю глубокий вдох, получается, вдыхаю кислород. 굉장히 중요한 일이 일어나더라고요. Очень важные дела происходили. 우리 몸에 나쁜 게 되게 많아요. В нас, в нашем организме очень много плохого. 제가 볼 때 이 복식 호흡을 하면서 기도하는 것만큼 좋은 디톡스는 세상에 없어요. Мне кажется, нету такого, знаете, детокса, чтобы прям глубоко дышать и вот это убирать. 특히 호흡할 때 길게 들이마시는 것도 중요한데요. 들이마시는 시간보다 길게 내쉬는 게 길수록 좋아요. И знаете, конечно, вдыхание очень также важно, но и также долго и медленно выдыхание это также очень важно. 그렇게 될 때 내 몸에 산소가 필요한데 산소가 일을 다 하고 나면 산소 찌꺼기가 있거든요. И когда вот вдыхаешь кислород, получается, и также есть такие ненужные вещи. 자동차가 이제 움직일 때 그 연료가 휘발유나 경유 연료가 다 타고 이제 태우고 그다음에 이제 찌꺼기가 남잖아요. Вот как, например, с машиной сравнить, например, вот бензин заливают, да, и потом, когда бензин закачивается, там остаются такие, скажем, ну, плохие вещи еще. 이게 배출되는 게 중요해. Остатки, так скажем. Важно, чтобы вот эти остатки, они ушли. 배출되는데 내 몸에 이 활성산소라든지 내 몸에 안 좋은 것들이 배출되는데 제일 좋은 게 얼싱이래요. 과학자가 얘기하는 게. И вот, и поэтому, чтобы вот эти плохие вещи, чтобы ушли, вот важно выдыхать. 그리고 날숨을 길게 하는 게 또 배출하는데 너무 좋대요. И говорят, очень хорошо также вот делать глубокое и медленное выдыхание. 근데 우리 몸에 나쁜 찌꺼기들이 계속 내 속에 쌓인단 말이에요. Но постоянно в нашем организме вот это копится все 그래서 이 плохое. 활성산소라고 하는 것 때문에 내 몸에 이런저런 병이 되게 많이 생기는 거거든요. Из-за таких вещей разные заболевания также приходят нашему организму. 제가 얼싱을 하면서 호흡을 길게 하니까는요. 와, 내 몸에 나쁜 게 나가는 게 정말로 느껴져요, 진짜로. И вот постоянно делая так, я действительно даже ощущаю, что с организмом становится даже лучше. 근데 이거는 지금 제가 얘기한 거는 전혀 중요한 게 아니에요. Но то, что я вам сейчас говорю, это не важно. 계속 기도한단 말이에요. Постоянно молюсь, это важно. 기도하기에 되게 그게 편한 그 최적화의 방법이거든요. И молитва — это очень важно для того, чтобы 그걸 сделать эту 계속 специализацию. 메시지 아예 그냥 나 휴대폰 들고 다니거든요. 아예 그냥 틀어놓고 사람 오면 잠깐 줄였다가 또 사람 통과하면 또 계속 해요. 그렇게. Я постоянно через телефон прослушиваю, когда люди проходят, я начинаю чуть-чуть уменьшать звук, а потом 그리고 또 따로 увеличиваю. 계속해서 또 기도하고. И потом отдельно также я и молюсь 여러분 постоянно. 그러니까는 보호자로부터 나타나는 굉장한 게 영육간에 물리적이고 영적인 게 이제 있단 말이에요. И поэтому приходит вот это и даже для плоти, и для духа все хорошее. 이렇게 되면은 하나님 보실 때 최적화가 돼. И тогда Бог, смотря на тебя, и будет понимать действительно то, что ты действительно делаешь. Это 영적 правда. 상태가 이제 되게 좋아진단 말이죠. Духовное состояние очень становится 그 хорошим. 말은 하나님이 기뻐하실 만한 상태가 되는 거예요. Что это означает? То, что Бог будет радоваться в таком твоем состоянии. 그러면 그때부터 하나님이 안심이 되겠죠. И тогда Бог будет уже успокаиваться.
뭘 줘도 하나님의 안심이 돼. Что бы он тебе ни давал, он будет иметь 여러분 спокойствие. 우리가 아이들한테 돈 줄 때 불안한 애들 있잖아요. Когда мы, например, даем детям, например, деньги, иногда мы боимся за них. 더군다나 큰 돈을 주면은 더 엄마 아빠 마음이 불안하잖아요. Особенно, когда мы даем большие им деньги, конечно, родители переживают. 안심이 안 되니까는. Ну, нету надежды, 그리고 спокойствия. 딴짓할 거 뻔하니까는. Либо боятся то, что он будет с этими деньгами что-то 여러분 другое 그러면 делать. 간단합니다. Тогда очень просто. 응답 받는 거는요. 응답 달라고 소리 질러 갖고 응답 받는 게 아니에요. Ответы получаешь не от того, что ты кричишь, чтобы тебе дали ответы. 하나님이 기뻐하실 만한 최적화 상태 속으로 들어가라. Нужно войти в такое наиболее подходящее такое состояние, которое Бог будет радоваться тобой. 아브라함이 마므레 상수리 숲에서 기도하려고 마음 먹는 순간 하나님은 너무 기쁘셔갖고 천사를 보낸 거예요. Когда Авраам молился у Добровой Мамры, получается, Бог очень так радовался, что отправил своих ангелов. 바울이 선교 현장 가갖고 기도할 곳이 있는가 하여 기도하는 곳에 가다가 그냥 기도하러 내가 기도해야 되겠다 가는데 하나님이 기뻐하시는 거예요. И Павел тоже говорит постоянно, искал такое место, где молился, где можно было помолиться. Куда бы он ни шел, он молился, что означает. 제가 하루도 빠짐없이 매일 내가 기도하러 갑니다. И каждый день постоянно я иду также молиться. 그냥 나도 모르게 가져요. Просто естественно так я иду. 너무 막 가고 싶어. Хочу даже идти. 뭐 기도 뭐 많이 한다 적게 한다 그게 중요한 게 아니에요. Неважно, много ты молишься или мало ты молишься. 하나님이 기뻐하실 것 같아요. Мне кажется, что Бог будет радоваться этому. 왜냐면 이 기도가 뭐 달라고 하는 기도가 아니잖아 이제는. Потому что эта молитва не такая, чтобы дай мне что-то. 여러분 그러면 이제 어떤 일이 생기느냐? Тогда какие дела будут происходить? 이 사울은 지금 계속해서 이 다윗을 죽이려고 하는 거예요. Саул пытался постоянно убить Давида. 오로지 시기 질투예요. Постоянно ревновал и завидовал. 세상에서는 거의 그런 것 같아요. Мне кажется, постоянно в этом мире так. 교회에서도 누구를 막 미워하고 죽이려고 하는 거는 시기 질투가 거의 대다수더라고요. И когда внутри церкви, когда кого-то хотят также ненавидят или что-то, тогда это в основном либо они ревнуют или завидуют. 죽이려고 하는 이유가 간단해. И причина очень простая, почему он хотел 사울이 убить. 볼 때 나보다 다윗이 더 잘났다라고 사람들이 막 얘기하는 거예요. Потому что в основном люди все говорили то, что Давид намного лучше, нежели Саул. 그래 이 그 사울은 천천이고 다윗은 만만. 그래 벌써 이제 게임이 안 되잖아요. И вот даже говорится в Писании, то, что Саул победил тысячи, а Давид десятки тысяч. 그러니까 10배 더 이제 이거 10배 더 다윗이 높다라고 백성들이 막 하는 게 너무 기분 나쁜 거예요. И то, что народ весь говорил, то, что в 10 раз, получается, Давид лучший, поэтому ему это не нравилось. 그래서 18장 7절에 보니까는요. 사울이 죽인 자는 천천히요 다윗은 만만이다. 이거 듣고 너무 시기 질투가 생겨갖고 죽이려고 이제. И 1 Царство, 18 глава, 7 стих об этом говорится. И услышав это, он хотел убить его. 그럼 이 사울이 극도로 화가 난 거예요. 18장 8절에. И также 18:8 говорится то, что он сильно огорчился, Саул. 여러분 이렇게 되니까는요. 악령이 임할 수밖에 없어요. И, конечно же, напал злой дух, не мог не напасть. 악령에 딱 붙잡히게 됐습니다. И он был захвачен злыми духами. 악령에 딱 붙잡히면 어떻게 되는지 아세요? Знаете, когда человек захвачен злыми духами, что происходит? 오로지 나만 오라. Он только думает о себе. 그리고 끝까지 자기 주장대로 밀어붙입니다. И до конца делает так, как он хочет. 자기 주장대로 밀어붙이는데 잘 안 되면은요 거짓말 서슴없이 합니다. И упрямствует только на своем, если это не получается, он будет лгать постоянно. 자, 그런데 중요한 거 악령이 역사한다 이 말은요 이미 하나님으로부터 떠났다는 거, 하나님이 떠났다는 거예요. Злой дух действовал, что это означает, что Бог отошел, отступил. 그 얼마나 여러분 사울이 지금 저주받은 상태가 됐습니까? Тогда вот представьте, какой Саул получил проклятие. 그러니까 이게 평생에 둘이 원수가 되는 거예요. А теперь вечно они стали врагами. 그래서 여기 18장 29절에 보니까는 평생의 원수가 됐다고 그랬어요. 18 глава, 29 стих говорится, то, что стали врагами на всю жизнь.
저는 지금 분명히 안디옥 시간표 속에 있습니다. Непременно я сейчас нахожусь в расписании Антиохии. 보호자의 비밀 가운데 있어요. Нахожусь в тайне престола. 실제로 세계 선교하고 있습니다. И реально я делаю евангелизацию всего мира. 그런데 이 안디옥 시간표 속에 안 들어온 사람은요, 지금 우리가 하고 있는 일 상상도 못할 겁니다. Но люди, которые не вошли в расписание Антиохии, они даже не могут представить. 오히려 평생의 대적이 될 것입니다. Наоборот, они станут, получается, на всю жизнь врагами. 이 속에 안 들어오면 안 돼요. 절대 안 돼요. Нельзя ни в коем случае не входить в это. 그러니까 이제 사울이 이 창을 들어갖고 이제 다윗을 죽이려고 하는 게 19장 10절에 나오잖아요. И поэтому 19 глава 10 стихе говорится то, что пригвоздить Давида копьем к стене хотел Саул. 계속해서 사울은 다윗을 죽이려고 이제 애를 써요. И постоянно Саул пытался убить 자, Давида. 다윗은 이제 도망갈 수밖에 없죠. 레퓨지. И, конечно, Давид убегал, убежище также находил. 여러분, 이게 바로 흩어진 자예요. 흩어진 자. Это есть вот рассеявшиеся 이게 люди. 바로 persecution, 이게 박해받는 거예요. Вот это получается как гонение. 이유는 하나입니다. Причина одна. 다윗 속에 언약이 확실한 거예요. В Давиде завет был конкретный. 이 하나 때문에 하나님이 다윗과 함께 하시잖아요. Из-за вот этого одного Господь пребывал с 다윗이 Давидом. 보호자의 축복을 누리잖아요. Давид наслаждался благословением престола. 그러니까는 당연히 사탄이 싫어하겠죠. И поэтому, естественно, сатана не 그래서 любил. 사탄은 사람을 통해서 일을 하잖아요. А сатана действует через человека же. 그래서 다윗이 어차피 이제 피난살이를 합니다. И Давид искал убежище. 이 피난살이를 하는데 여기 보니까 놉 제사장, 아둘람 굴, 엔게디 굴 1, 2저 쭉 도망을 가요. Он убегает, говорится также. Пришел Давид в Номвку, в Ахимелеху, священнику. 여러분들이 이제 언젠가는 이스라엘의 전쟁이 끝이면은 이스라엘 언제 이제 가보셔야 되잖아. Когда-нибудь, когда война покончится, вы, наверное, должны будете повидать Израиль. 저는 우리 중요한 분들, 예를 들어서 우리 구역장 분들, 그분들 성주 순례를 꼭 한번 같이 갔으면 좋겠다 이런 마음이 있어요. И у меня есть такое на сердце, чтобы вот с важными нашими лидерами, простыми верующими вместе пойти на миссионерские деятельности. 어떻게 важные. 가냐? Как пойти? 산업인 한 사람이 좀 하면 돼요. 좀 돈 내면 돼요. Достаточно, чтобы один бизнесмен оплатил это все. 1인당 500만 원씩이면 되니까는. Достаточно же, чтобы каждому человеку по $5000 было. 그래갖고 1억 내면은 20명 가잖아요. Ну, если там немножко оплатить, и все, 그럼 можно 1억이 20 돈입니까? человек. 사업 잘하는 사람들. И для бизнесмена это маленький же 2억 деньги, не так? 내면은 40명 갈 수 있잖아. Можно также 40 человек, 그래 돈 안 들이고 이제 갔다 와야죠. ну, и чтобы так получилось. 그러면 이제 이스라엘 가갖고 가는 코스 가운데 사해바다 가는 코스가 있어. И потом, и пойдя, получается, в Израиль, пойдем, получается, на Мертвое море. 거기 이제 갈 때 보면은 이 선한 사마리아인의 언덕을 넘어가. И потом там, 강도 만났을 때 선한 사마리아인이 이제 도와주잖아요. там есть же, когда помогала женщина, получается, чтобы укрыться, там также вот это место должны повидать. 그리고 지구상에서 가장 해발 고도가 낮은 도시가 있습니다. И также есть такое место, где получается очень такое низкое давление. 거기가 여리고성이에요. 여리고 도시야, 제리코예요. Это есть Джерико. 그리고 거기 가다 보면 그게 유대 광야를 유대 사막을 통과해요. И потом там нужно также пройти через пустыню. 예수님이 이제 금식기도했던 그 광야를 통과를 합니다. Это пустыня, где, получается, Иисус постился. 그래서 이제 쭉 사해바다를 향해서 가면은요 오른쪽에 산들이 막 있어요. И потом через, получается, темное Мертвое море, там очень много гор. 거기에 다윗이 숨었던 아둘람 굴, 엔게디 굴이 거기 보여요. 거기 바로 길 옆에 그 산에 있어요. 그 굴이 지금도 있어요. И там есть даже вот эта пещера, где Давид прятался, получается, 네. Адаламская. 그 얘기 하려고 그거 언젠가 보실 거라고. 다윗이 숨었던 굴 볼 수 있다고. Я это все говорю для того, чтобы сказать, что есть там пещера, где Давид скрывался. 그러자 Когда-нибудь, 가다 чтобы мы 보면은 그 повидали. 굴이 있는데 근처에 또 굴이 또 하나 있어. И там рядом еще есть другая пещера. 그 굴은 찾길에서도 보여요, 이렇게. И даже проезжая на машине, можно его увидеть. 그 굴 속에서 성경 사본을 발견합니다. И там находят, получается, копию Библии в этой 양치기 пещере. 목동이
굴에 이제 들어가야 되는데 굴에 싸나운 짐승이 있을 수 있단 말이에요. И когда, получается, тот, который смотрел за ягненками, да, вот это, 그래서 이제 굴 속으로 돌을 던져갖고 이제 확인을 하는 거잖아요. проверяет, получается, есть ли там зверь в пещере, и они кидают его так камнями. 근데 항아리 깨지는 소리가 나. Ну, услышала там, что что-то разбилось. 들어가 봤더니 항아리 속에 성경이 있었던 거예요. И увидел то, что в этом разбитом сосуде была, получается, Библия. 그 굴 이름이 쿰난이라고 하는 쿰난. 그래서 거기 발견된 성경이 쿰난 성경입니다. И там эта пещера называется Кумнан, и там выявили, получается, 네, Библию. 거기도 언젠가 보실 거라고. Когда-нибудь вы тоже это увидите. 자, 다윗이 계속해서 피난을 여기저기 다니는데 다윗은 오히려 사울은 죽이려고 하고 다윗은 피난을 가는데 상황이 역전이 돼 버려요. И постоянно Давид убегал, и Саул хотел убить Давида, но тут происходит наоборот. 다윗이 굴에 있는데 거기 사울하고 쫄개들이 들어오는 거 있죠. Он находился в пещере, и он, получается, эти рабы Саула, они вошли в эту 그리고 пещеру 잠들었어. и уснули. 성경에 보니까 여호와께서 잠들게 하셨다고 그랬어. В Библии говорится то, что Господь так сделал, чтобы они уснули. 그러면 사울만 죽이면 모든 거 다 끝나잖아요. Тогда достаточно же просто убить Саула, так как он там и был. 근데 다윗은 사울은 그래도 나를 괴롭히지만은 여호와께서 기름 부으신 이 왕이 아니냐. Но хоть он, Саул, преследует меня, но все равно он же есть помазанник Господень. 그래서 다윗은 사울을 살려줍니다. Поэтому Давид оставляет его в живых. 여러분 이게 바로 싸우지 않고 이기는 비밀이죠. Это есть тайна без борьбы выигрывать. 원수 갚지 않아도 돼요. Достаточно не делать отомщение какое-то. 원수들 저주받게 해달라고 기도 안 해도 돼. Не нужно молиться, чтобы этот человек пришел, получается, наоборот, в худшую сторону. 이미 모든 저주가 사울에게 다 임했어. Уже вся, получается, вот это все плохое уже явилось Саулу. 어느 정도로 임했느냐? Насколько явилось? 사울이 이제는 기도를 해도 하나님이 안 들어줘. Саул как бы не молился Господу, Бог уже не отвечал ему. 그래서 28장 6절에 보니까 사울이 여러 가지 모양으로 이렇게 하나님 앞에 이제 물어보고 지금 이제 블레셋이 쳐들어오니까는요, 하나님 앞에 막 기도했는데 성경에서 뭐라고 됐느냐? 어떤 방식으로 해도 하나님은 사울에게 대답을 안 했다. В Библии говорится, 28 глава, 6 стих, как бы он ни вопросил Саул Господа, Господь не отвечал ему ни во сне, нигде, никогда. 여러분 이게 저주잖아요. Это же есть проклятие. 그리고 이 사울은요, 결국에는 신접한 여인, 귀신 들린 여자를 찾아가 하나님이 응답 안 주니까는. И в итоге Саул ищет, получается, женщину бесноватую, волшебницу, потому что он не может найти ответа от Господа. 그럼 이 당시에 선지자면서 제사장이 사무엘이잖아요. И в то время, получается, пророком был Самуил. 사무엘도 죽는 날까지 사울을 만나지 않습니다. Но Самуил до скончания своего дня он не виделся с Саулом, 여러분 говорится. 얼마나 저주받았습니까? Представьте, насколько он получил проклятие. 오로지 자기 왕자리 뺏길까봐 여기에 이제 연연해 있단 말이에요. Он был постоянно в таком зациклении, чтобы не отобрали вот это царственное место его. 여러분 이렇게 다윗이 사울을 살려줘도 돼요. И так достаточно даже Давиду, чтобы он оставлял его в живых Саула. 싸우지 않고 경쟁하지 않고도 이미 게임은 끝난 거예요. Уже даже не борясь, не имея никакую борьбу, уже он победил. 중요한 거는 이 속에 내가 들어가 있으면 돼요. Достаточно, чтобы я вошел в это. 여러분 정말 이 속으로 정말 들어가세요. Реально, действительно, войдите в это. 나머지 상황들은 하나님이 다 움직이십니다. Остальное все Бог будет двигать. 천하가 나를 죽이려고 달려들어도 괜찮아요. Даже если кто-то будет убивать меня, ничего страшного. 하나님이 나중에는 전세를 역전시킵니다. Бог это все перевернет наоборот. 그래서 제가 옛날에도 그런 얘기를 했어요. И я даже раньше так говорила. 하나님은 이제 이 씨름이라든지 레슬링이라든지 격투기 이런 거에서 막판 뒤집기의 명수다. 역전시키는데 하나님 명수요. Например, если с спортом сравнить, которые, например, там состязуются между двумя людьми, Бог может сделать под конец так, чтобы была игра покончена совершенно наоборот. 지금은 우리가 뺏긴 것 같고 손해 보는 것 같고 당한 것 같고 진 것 같지만은요.
같은 거지. 천만의 말씀입니다. Кажется, как будто от нас отобрали, как будто мы проигрываем, как будто что-то мы делаем как-то вне пользу. Нет, это кажется. 제가 전 세계를 다니면서 내가 어떻게 안디옥 시간표에 왔는지를 말한다는 거를 상상 못할 거 아니에요. 저 사람들은. Эти люди не будут знать то, что по всему миру я как хожу и говорю, получается, как это все происходило. 하필이면은 안디옥 시간표가 만들어져야 되는 일에 악역으로 쓰임 받고 그 후대들은 어떻게 되겠냐 말이죠. И ради того, чтобы мы оказались в расписании Антиохии, вот те люди, которые злые, получается, их дети, что будет с ними? 여러분 다윗과 사울은 게임이 안 돼요. Вот знаете, Давид и Саул, тут даже игра несостязаемая. 다윗이 어디로 가든지 여호와께서 함께 하셔서 이기게 하셨더라. Давид, где бы ни находился, Господь пребывал вместе с ним, и он побеждал с ним. 그러면 다윗이 뭘 잘했습니까? Тогда Давид что хорошего делал? 다윗은요 이렇게 쫓겨다니면서 계속해서 기도 24한 거예요. Давид даже убегая постоянно находился в молитве 24. 쫓겨다닌 그 장소가 다 솔리터리 플레이스, 그 론리 플레이스예요. И все места, где он прятался или скрывался, это и есть solitary place или lonely place. 이 솔리터리라고 하는 팝송도 있고요. 론이라고 하는 팝송도 있어. 여러분 잘 모를 거예요. И даже есть такая песня, пап, получается, solitary place and lonely place. Вы, наверное, не знаете эту 워낙 песню. 세상 노래 가운데는 이별과 외로움과 고독과 이런 노래가 워낙 많잖아요. Так как очень много таких песен, где там, получается, расходятся браки или там, где одиноко себя чувствуют, таких песен очень много говорят. 그래서 이 속에 들어가서 그 다윗은 보호자의 비밀이 뭔지를 알고 있었던 사람이에요. Входя в это состояние, он понимал, что такое тайна Божьего престола. 그래서 피난 다니면서 다윗은 이렇게 고백을 합니다. И даже убегая, Давид исповедовался так. 여호와는 환난 날에 만날 큰 도움이시다. Господь является моим большим помощью даже в буре. 여호와가 나의 힘이시다. Господь является моей силой. 나의 산성이고 피할 바위이고 피할 요새이시다. Господь является моей же скалой, моей же, получается, тоже убежищем. 그게 피난 다닐 때 경험해야만 그 단어가 나오는 거예요. И убегая, ты можешь эти слова даже вспомнить. 내가 사망의 음침한 골짜기로 다닐지라도 해를 두려워하지 않을 것은 주께서 나와 함께 하십니다. Господь, так как пребывал вместе со мною, где бы я ни пребывал, я не буду страшиться. 주께서 내 원수의 목전에서 눈앞에서 밥상을 차려주시니 내 잔이 넘치나이다. И Господь даже с врагами делает так, чтобы был, получается, пир. 복 있는 사람은 악인의 꾀를 쫓지 아니하고 И тот, который благословенный человек, он не будет идти за человеком, который злой. 시냇가에 심은 나무처럼 언제든지 가물어도 괜찮고 비와도 괜찮고. И я постоянно, даже если дождь будет, даже если буря будет, ничего 그래서 나의 страшного. 힘이 되신 여호와여 내가 주를 사랑하나이다. И поэтому Господь, который является моей силой, я люблю тебя. исповедовал. 다윗에게는 진짜 피난처가 있는 거예요. И у Давида реальное, настоящее было убежище. 굴 속에 숨고 뭐 어디 가서 미친 채 하고 뭐 어디 뭐 가서 숨고 그렇게도 하지만은 진짜 내가 피할 바위는 여호와 하나님이시다. Был и в пещере, и также притворялся, как будто сумасшедший человек. Но реальное мое убежище — это есть мой Господь Иегова, он исповедовал. 그래서 한적한 곳에 가면 돼요. И поэтому достаточно идти в это уютное 여기가 место. 제일 안전한데요. Тут самое комфортное и уютное и надежное место. 여호와가 나의 영원한 망대요. 그래서 의인은 그리로 달려가서 안전함을 얻느니라. Господь является моей вечной башней, поэтому я там нахожу себя, получается, очень комфортным, 다윗 시대에는 둘 중에 하나입니다. уютным. И в эпохе Давида один из двух. 다윗의 길로 가느냐, 다윗의 길이냐, 아니면 사울 편이냐. Идешь 그거예요. по пути Давида или идешь по пути Саула? 이 시대도 마찬가지입니다. И в этой эпохе то же самое. 복음이냐, 종교냐. Благая весть, либо религия. 저는 다락방 운동에서도 마찬가지라고 봅니다. Я считаю, даже в движении Таракпан то же самое. 안디옥 시간표냐 아니냐. Ты находишься в расписании Антиохии или нет? 진짜 24냐 아니냐. Действительно 24 или нет? 777이 정말 이게 알아듣는 거냐 아니냐. Ты реально ли понимаешь 777 или нет? 그래서 25시의 일이 나타나느냐 안 나타나느냐. И поэтому происходят ли дела
числа 25 или 여러분 нет? 보세요. 지금 우리가 진짜 선교하는 것 같습니까? 아닌 것 같습니까? Вот вы посмотрите, реально ли мы с вами делаем евангелизацию всего мира? 진짜 선교하잖아요. Мы же реально делаем 우리 인도 миссионерство. 갔다 와서 이제는 후속 캠프를 할 계획을 세우고 있습니다. Мы были также в Индии и в дальнейшем собираемся 딱 также. 하나님의 가이드 포스트가 딱 보였어요. Сразу Господь нам показал этот указатель. 그래서 이제는 아닌 사람들 인도에서도 아닌 사람들 다 떨궈져 나갈 사람들 떨궈져 나가고 그 중에 계속 지속할 사람들 딱 모으라고 해놨어요. И те люди, которые вроде бы не будут вместе, Бог Господь сразу отделил, и также, которые будем вместе, также Он нам 그래서 показал. 끝까지 복음운동, 렘넌트 운동할 우리 언약의 우리 공동체, 연합 공동체를 우리 좀 만들 거다. И поэтому те до конца будут, которые делать движение благой вести, движение ремнант, и мы сделаем такую общину, которую будем вместе идти. 이제 예를 들어서 인도 전체 렘넌트 대회는 이게 페스티벌이에요. Ну, например, ремнант конференция это есть как фестиваль. 목회자 집회도 페스티벌입니다. И конференция пасторов это тоже есть фестиваль. 그 사람들은 오병이어 때문에 오는 사람들이 많이 있어요. Ну и среди них очень много таких людей, которые смотрят на чудеса, получается, 2 рыб и 5 근데 예수님은 рыб и 거기에 2 그 хлеба. 5천 명한테 그다지 관심이 있지 않아요. Но Господь не смотрел на эту толпу 그 народа. 중에서 따로 제자들을 모으십니다. Иисус отдельно отбирал, получается, 그래서 그 учеников. 사람들에게 아주 중요한 메시지를 해요. И этим ученикам говорит очень важное послание. 그렇게 해서 그 사람들을 현장에 파송합니다. И так, получается, отправляет этих учеников на места 그게 действия. 바로 70인 제자예요. Это есть 70 이제 учеников. 그거를 인도 땅에서 이제 할 겁니다. И вот это мы будем делать, получается, в 그래서 стране 인도에서 Индии. 북부에서는 어떻게 하고 남쪽에서는 어떻게 할 것인지 이제 그림을 조금씩 이제 그려 나갈 거예요. И мы потихоньку будем рисовать такую, получается, карту, рисунок, как бы это будет в севере, как 여러분 будет в 이런 юге. 선교를 지금 꿈도 못 꿔요. О такой миссионерстве даже не могут представить. 그냥 어쩌다 선교하는 거지. Ну, так получилось, что миссионировали. 기도도 어쩌다 기도가 있다고 그랬잖아. Так получилось, что просто помолились, да? 어쩌다 선교하고 제대로 안디옥에서부터 시작된 그 선교하고 틀려요. Нет, не такая миссионерство, которое так получилось, а которое ты находишься в расписании Антиохии и делаешь миссионерство, она отличается. 오늘 다윗과 사울왕 우리는 옛날 이야기가 아니고 지금도 똑같이 그렇게 갈린다는 사실을 알면 됩니다. И Давид, и царь Саул, это не то, что было раньше сказано, какая-то история, это то, что сейчас же также происходит, эти разделяются эти... 지금 우리 안드레이 목사님이 러시아에 이제 들어가는데 큰 어려움이 이제 없는 것 같아요. Мне кажется, у пастора Андрея сейчас нету таких очень больших проблем, чтобы войти в Россию. 그래서 지금 그분 고향 땅 시베리아 깨메르바라고 하는 그 도시에 지금 있어요. И сейчас в данный момент пастор Андрей находится и в Кемерово. 거기 이제 중직자 임직식도 하고 그다음에 신학교 졸업식도 하고 그래서 11월 며칠 날 와달라 요청이 들어왔어요. И также пастор Андрей попросил, чтобы, получается, чтобы мы оказались, получается, на завершении, получается, под назначение также лидеров Росток 그래서 Швейер. 오늘 밤에 이제 줌으로 이제 회의를 할 겁니다. И сегодня также мы вечером, получается, будет у нас через Zoom 그분도 митинг. 이제 그거 하면 돼요. И ему также достаточно это 이제는 делать. 많은 무리를 모으려고 하지 말고 따로 제자들을 많고 하는 사역을 하는 시간표가 이제 된 거예요. Сейчас наступило такое расписание, чтобы не собирать большой народ, а чтобы, вот, получается, отдельно собирать учеников. 그래서 이번에는 블라디보스톡에 비행기 타고 3시간 가서 거기에서 시베리아 횡단 열차를 타고 갈까라고 지금 생각을 하고 있습니다. Я вот сейчас в данный момент думаю, может, через Владивосток поедем, потом, получается, на поезде приедем туда. Ну, сейчас так думаю. 그분이 있는 그 옆에 도시가 노보시비르스크라고 하는 도시가 있는데 그게 러시아의 3번째 큰 도시예요. И также рядом находится с Кемерово Новосибирск, и поэтому она также является большим такой 모스크바 다음에 страной. 생페테르부르크 다음에 노보시비르스크예요. Москва, Санкт-Петербург, потом по большинству получается Новосибирск. 노보시비르스크 콩쿨에서 서영원이 바이올린 금상 받은 거예요. И в Новосибирске, получается, Юнвон получила там же премию. 네, 오늘 다윗과 사울왕 여러분들에게 응답이 되시기를 주님의 이름으로 축복합니다. Давид и царь, это слово я желаю, что в вашей жизни стало вашим ответом. 하나님께 감사를 드립니다. Господь, мы благодарим Тебя. 하나님 마음에 합했던 다윗을 따라가게 하심을 감사드립니다. Мы благодарим то, что мы идем по сердцу Твоему, как это было у них. 다윗은 평상시에 외롭고 혼자만의 한적한 곳을 찾아서
기도를 누렸습니다. Давид, постоянно находясь один, одиноко, он постоянно находился в таком месте уютно, комфортном. 그래서 다윗은 보호자의 축복을 누렸고 И также наслаждался в этом благословении престола. 언약의 여정의 길을 가면서 영적 독립의 비밀을 알고 있었습니다. Ходя, получается, по путешествию завета, он понимал, как быть одним человеком. 이정표 응답을 통해서 24-25 영혼의 응답을 받은 것을 알게 하심을 감사드립니다. Мы благодарим за то, что ты нам дал понять то, что через твой указатель, что мы находимся в 24-25 вечности. 그리스도로 완전 끝을 낸 우리 안디옥 성도들 싸우지 않고 이기는 비밀을 누리게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы наши прихожане также могли наслаждаться тайной, что без борьбы можем побеждать. 늘 한적한 곳을 찾아가게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы мы постоянно могли находить это свое место. 기도의 최적화가 되게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы мы были, получается, находили вот эту молитву Твою. 하나님 나라의 일이 최적화되게 해 주시옵소서. Пусть Твое действие Божьего Царства, чтобы происходило в нас. 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Во имя Иисуса Христа мы Тебе молились. 아멘. Аминь.